Всем добрый день. Очень много в WhatsApp пишут и так звонят по алюминиевым блокам. У меня характерный стук, стучит поршневая. Что делать, чем это опасно? Ну вот посмотрите последствия стука поршневой, дыма из выхлопной трубы на алюминиевых блоках. На блоках с чугунными гильзами такая картина присутствует, но не в таких масштабах. Вот чтобы вот так вот вырывало, вот этот цилиндр я зацепил десятку. Смотрите. Это присуще всем алюминиевым блокам. Это Audi V6, по-моему, BDW. Уже там стоит этот код. Номера двигателя нет. Этот блок приехал из Кемерово. И вот это поршень 272 трехлитровый Мерседес. И вот что происходит с поршнем. Поэтому, если появляется стук, немедленно нужно останавливаться и разбирать двигатель, потому что вероятность, что вы попадете на все поршни. На все. Этот стук не уйдет, не помогут никакие присадки, ничто не поможет. В нынешних реалиях это очень сильно ударит по карману.